ну, попали по них рядом, вони, видно, обиділись, тому що когось прибило. Вночі з Донецька виїхало шесть САУ і з танками по нас стріляють, а вони попали, ну так, стріляли біля нас, там побомбило. Там дулі їм тикають, тому що коли не може, ну, коли патруль там стрілецької зброї достати не може, тож у нас всі перепочали обстріл, наша група виїхала, і вже ці, що там за посадки тикали дулі, вони їх як вальнули. з всего с турсов. Павили. За посадку там всю розпобило, я думаю, теж вони були витрати. Що Цікаво, коли вже почали їх обстрілювати, то вони перестали тоді обстрілювати це Новотроїцьке. Новотроїцьке це ССО знаходиться біля фронтової лінії. Там українських військ немає, але вони чогось його, Ну, у них крихірочки до погані, вони постійно валять, попадають по мирних жителях. І у нас от реально, на жаль, такі медичні курси бувають за рахунок того, що селяни попадають ранені. Ми їх ми зараз лічимо. І у нас багато хлопців вже навчилися там, там першу медичну допомогу. противовод. Таксистом. Угу. А что, вертаетесь? Что все закончилось там. Работать нема? да. И где проживала? сначала на Советской, потом на Судбельской 4 46. Снимала квартиру? Да. Телефон? у меня телефона нет. Снимаю? Да. А сумки какие с собой есть? Все, вот это все, что угу. Сейчас выдруем. Ну, насправді, от по трасі Донецьк-Маріуполь е кожен день пересувається, переконують десятки бойовиків, десятки членів ДНР. І от специфіка така нинішньої псевдовійни, а то воно не дозволяє достатній мірі виявляти цих людей. Тому що навіть тих людей, яких ми затримуємо, дуже часто їх прокуратура відпускає. Тобто державна зрада зараз це не привід для СІЗО. Тобто от десь Києва і похулігани там під Верховною Радою, тюрма. А державна зрада, то, то там заклики до сепаратизму, отримання грошей від бойовиків це не привід для СІЗО. Тому безпосередньо вдавалося, нам може відправити за решітку лише самих таких одіозних, там, людей, які вже безпосередньо ми встановили, що вони мали стосунок МГБ, ДНР, розвідгрупа, фотки зі зброєю і так далі. От. Ну, насправді люди засипаються за рахунок того, що коли їх розпитішку доїдуть. Мета поїздки, де вони були, у них час йдуть бойовики, у них, воно, вони починають путатися, нервувати. І тоді вже ми з людьми більше темно перевіряємо. І ватники, особлива порода людей, які якби, так посміхалися, вели себе чемно, але в ході ретельної перевірки, бували, що ці люди там, в інтернеті там, писали, що треба і українців вибивати, там, і хай бачать побільше матері. От. Ну, але передавати їх СБУ не було сенсу, тому що їх все одно не посадять. Ми їх потримали тут на борту пару годин, провели фактичні Ну Вони були дуже прилякані, божилися, що будуть робити Україну, але відпустили далі. не выходите, я закрою. Ну, приходится играть роль вежливого оккупанта. Так как мы здесь в основном по их мнению, здесь мы, в общем-то, оккупанты, вот, поэтому приходится играть роль вежливого оккупанта. Тут же ж много местных в вашем батальоне. Ну, достаточно много, конечно. Как, в общем-то, и в любом добровольческом батальоне, там масса людей из Донецкой области, Луганской, в общем, выход со всего Востока. 90% населения к нам относятся негативно, а позитивно остальные. Вот. И в то же время для меня было интересно, откуда, как говорится, здесь растут ноги. И получается так, что у населения от 40 лет и выше место рождения, все что угодно, но только не Украина. Улан удэ этот самый, Сыктывкар, Таллин, Вильнюс, Владивосток, Владикавказ. И я для себя теперь, конечно, нашел объяснение именно здешних настроений. У этих людей просто нет родины на самом деле. Вся их родина – это воспоминания, Советский Союз, Союз, вся эта пляма на карте. И, конечно же, откуда им любить Украину, если они, если здесь вообще по большому счету ничего не держит абсолютно. Вот. Я для себя здесь вот нашел, по крайней мере, хоть какое-то объяснение. Насколько вам тут важко и насколько небеспечно працюваты в этих местах? Ну, насчет сложности и опасности я бы так особо не мог бы сказать. Мы здесь стоим не непосредственно нос к носу с врагом, и им здесь не передавая. Ну, вот. Это чисто сложность чисто психологическая. Это в основном то, что сталкиваешься с постоянным негативом со стороны людей. Это единственная сложность, как бы, которая... Но мне говорили другие что час от часу по вас тут стреляют, пытаются вас Ну, это, это, бывает, но это же как бы все равно не война там конкретная, это же не военные конкретные столкновения там с танчиками, окопами, там со всеми делами. Вот, так, обстрелы, конечно, бывают, вот, но... Это не то, так как это происходит на передовой. Знаю какие-то слухи, переслухи, которые там сказано, пересказано. Как люди приходят, говорят, там, вернее, приезжают и говорят, там пять танков без опознавательных знаков. Это, оказывается, даже не люди путают и танки, и БТР, и... и наши, и чужие. Им абсолютно все равно. Они не понимают. Для них это трактор, и у него труба на крыше, это уже танк, в общем. И поэтому Думайте, делиться слухами, как бы я не буду, это абсолютно глупо. Мы здесь стоим и все равно никуда не уйдем. Даже если там будут 300 танков, мы никуда же с чемоданами не побежим, да, мы тут уже стоим и так брызгаем. При нынешней современной, этой абсолютно непонятной войне, под которую именно приходится точно так же подстраиваться и искать методы, опять же, для того, чтобы ловить э -э, преступников. в общем-то, для чего мы здесь, по большому счету, и находимся. Да, действительно, такие были, были несколько сепаратистов, которых мы задержали, провели с ними работу, ну и, соответственно, передали соответствующим органам дальше. Как ваша родина ставится до того, что вы тут так близко до линии фронта, рискуете и так далее? Ну а как может относиться семья? Мама переживает, сын переживает, а он... Это, ну а как еще может а дружина как? Yeah, Спокойно отпустила вас? Чи хотела не пускать? Э, ну, что значит пускать, не пускать? В общем-то, я-то уже не ребенок, ну вот, чтобы меня можно было куда-то или пускать, или не пускать. Парни, которые были на передовой, остаются там. У них такие же семьи, у них такие же дети.